На прошедшей Олимпиаде в Париже многие из вас могли наблюдать очень душевный и добрый момент, когда представители команды Узбекистана помогли боксеру из Кыргызстана. Сегодня мы вспомним про этот случай и попытаемся разобраться, почему боксер из Киргизии остался один на Олимпийских играх. С вами канал Азия Фильмс. Приятного просмотра! Ой, молодец, молодец, молодец! Первый секунд, первый секунд! Ой, молодец! Тренер по боксу из Узбекистана помог кыргызстанскому боксеру выйти в полуфинал Олимпиады. Именно такие заголовки появились в интернет-изданиях во время проходящей Олимпиады в Париже. На фото и видео с международного турнира можно было наблюдать за тем, как тренер из Узбекистана Акмаль Хасанов выступает в качестве секунданта боксера Мунарбека Сейитбека Уулу, который впервые в истории Кыргызстана вышел в полуфинал Олимпиады. Но лично у меня сразу в голове возник тогда вопрос, а где в это время находился тренер кыргызской сборной и почему он не находится рядом со своим спортсменом в самые ответственные моменты. Но спустя какое-то время мы смогли узнать о том, что тренер кыргызского боксера вообще не смог попасть на Олимпиаду, и спортсмен полетел туда один. Очень странная ситуация, и в голове сразу возникает несколько вопросов. По какой причине тренер не полетел на самый знаковый турнир в жизни своего спортсмена и куда смотрело руководство? Во-первых, я от нашего канала и от всех тех, кто смотрел эту Олимпиаду, хочу сказать огромное спасибо тренеру узбекской сборной по боксу Акмалю Хасанову за то, что он помог молодому спортсмену из другой страны, несмотря на то, что у него были свои спортсмены. После того, как боксер из Кыргызстана Мунарбек Сейитбек Уулу вышел в полуфинал Олимпиады, в интернете люди начали замечать и обсуждать тот момент, что боксер выходит на ринг с тренером из команды Узбекистана. Тогда же стало известно о том, что тренер Мунарбека Беганас Султанбаев, который готовил боксера к играм в течение 20 лет, не был допущен до Олимпийских игр. Его просто не позвали туда. Это очень странная и абсурдная ситуация. Как же так получилось? Почему тренер своего воспитанника, который долгие годы его готовил к Олимпийским играм, в итоге был вынужден болеть за своего воспитанника дома перед телевизором? Ой, молодец! Оказалось, что Беганас Султанбаев не поехал в Париж из-за отсутствия аккредитации. Мунарбек получил лицензию на давно ожидаемую Олимпиаду в июне этого года. Однако аккредитация тренеров была завершена еще в марте. В лицензионных турнирах участвовали несколько боксеров, было неизвестно, кто из них получит лицензию, поэтому главный тренер прошел аккредитацию. Всем нам известно, насколько тщательно идет подготовка к Олимпиаде. В связи с этим разрешение было дано только главному тренеру. Не знаю, как вы, друзья, но лично я со слезами на глазах наблюдала за тем, как перед выходом на ринг в раздевалке боксер из Узбекистана стоял со своим тренером рядом, а потом камеру перевели на боксера из Кыргызстана, и он стоял совсем один. В этот момент у меня чуть сердце из груди не вырвалось. Victorieux au point par décision partagée et combattra en finale pour la médaille d'or du tournoi olympique de boxe. Red corner. In the red from В сети интернет распространилось видео, на котором тренер боксера из Кыргызстана не скрывает своих эмоций перед телевизором. После победы он не смог скрыть свои эмоции и заплакал. Беганас Султанбаев в интервью журналистам сказал о том, что тоже хотел бы там быть, однако с покупкой билета вопрос бы все равно не решился, а на получение визы уйдет минимум неделя. Вот что он сказал тогда: «Верю, что на следующую Олимпиаду, дай бог, поедем вместе. Но было бы хорошо, если бы на таких больших соревнованиях, как Олимпиада, личный тренер мог быть рядом со спортсменом, так как он знает ученика как свои 5 пальцев. Тренер знает, где и что подсказать, так как понимает своего ученика по взгляду. К сожалению, пришлось смотреть поединок своего ученика по телевизору. Верю, что этот вопрос в последующем учтет и решит Национальный олимпийский комитет», — сказал тренер. Final fulluyor mu?
Final pulli dengi. Даже если бы тренер получил бы визу и приехал бы на турнир, то у него все равно не было бы доступа ни к рингу, ни к тренировочному залу, даже в саму Олимпийскую деревню, где проживают спортсмены, его не пустят. Он не сможет секундировать своему ученику на ринге, потому что у него нет аккредитации. Поэтому, к сожалению, тренер остался дома. Но то, что сделали представители тренерской команды Узбекистана, заставляет поверить в то, что в нашем мире осталось уважение и доброта. Пока есть такие люди, можно быть уверенным в том, что все будет хорошо. Тренер из Узбекистана Акмаль Хасанов рассказал журналистам, что знаком с Мунарбеком Сейитбеком Уулу, который часто приезжал в Узбекистан на тренировочные сборы и тренировался вместе с узбекистанскими спортсменами. Кроме того, узбекистанские тренеры хорошо ладят с главным тренером сборной Кыргызстана по боксу Данияром Талагоном Уулу. Поэтому, конечно же, они не могли не помочь кыргызскому боксеру. Tournoi olympique de boxe. Red corner. In red Конечно же, я должна сказать о том, что узбекского тренера Акмаля Хасанова, который помог кыргызскому боксеру на Олимпиаде, наградили медалью Чингиза Айтматова за его человечность и братское отношение к спортсмену из Кыргызстана. Я очень рада, что среди спортсменов есть такая взаимопомощь и выручка. Я очень рада, что спортсмены Узбекистана и Кыргызстана так ладят между собой. Я считаю, что это братские народы, и, конечно же, эти люди должны поддерживать и помогать друг другу. Дружественный жест узбекского тренера не остался незамеченным и вызвал волну признательности среди кыргызских пользователей интернета. В комментариях отмечается, что Акмаль Хасанов показал пример центральноазиатского братства. Турба! Ой, молодец! Друзья, пожалуйста, напишите свои эмоции и мысли после просмотренного видео. Что вы думаете о такой братской поддержке среди узбекских и кыргызских спортсменов? Нам очень важно знать ваше мнение. Обязательно поделитесь этим видео с друзьями и родными. Пусть они также напишут свои мысли об этом. Если вам правда понравился наш ролик, то поддержите его лайком и напишите несколько комментариев. Вы также можете поддержать нас, став спонсором нашего канала. Самое главное, чтобы больше никогда не пропускать наши свежие ролики, не забудьте подписаться на наш канал Азия Фильмс. Спасибо, что присоединяетесь к нам, и всего вам доброго.